Добрый день, друзья! Мы сегодня опять о первоцветах. Посмотрите, какой красивый ковер желтенького цвета. Если кто-то знает или догадался, это селезеночник. В переводе с греческого слова означает золото. Посмотрите, какие краски. Действительно, отражение золота, солнца. Если говорить о русском названии, то это грыжевая трава, золотянка. Я насчитала более 21 названия. Относится к семейству камнеломковые. Цветочки невзрачные, состоящие всего лишь из 4 листиков, а околоцветковые листочки тоже окрашены в желтенький цвет. Если говорить о среде обитания, то это влажные места у водоемов, в данном случае озеро Воронец, на лугах, на опушках леса. Я хотела бы заострить внимание на лечебных свойствах этого растения. Не зря же оно появляется ранней весной. После длинной зимы сама природа заботится о нас. Даже в большом медицинском словаре или энциклопедии называется это растение как пищевая добавка наравне с петрушкой и укропом. Давайте поговорим о химическом составе этого растения. Богато оно углеводами, лейкоантоцианиды, фенолы и их производные, в частности арбутин. Очень много минералов. Это и калий, и кальций, и медь, и бор. Если говорить о применении в пищу, то здесь годится и на салаты, и на супы. Это зеленая часть растений. Больше всего применяется в гомеопатии. Служит противовоспалительным, диуретическим, отхаркивающим, вяжущим, общеукрепляющим, иммуногенным, ранозаживляющим, возбуждающим аппетит. Используется в виде водных отваров, очень эффективно при стенокардии и заболевании мочеполовой системы. Водный отвар – это когда берется некоторая часть растений, как правило, 1-2 столовые ложки на стакан 2 воды и кипятится 10 минут на медленном огне и настаивается полчаса. Дальше содержимое процеживается, добавляется до стакана воды и употребляется по назначению. Если вы будете заготавливать это растение, то хочу напомнить, что надо успеть до появления семенных коробочек. Именно они, семена, являются ядовитыми. Какие же болезни еще благодаря этому растению можно излечить? Это хронический кашель, желтуха, изнурительная лихорадка, заболевание сердца, стенокардия, я упоминала, и другие. Если вы захотите заготовить впрок это сырье, сушат либо в тенечке, либо в сушилках, и дальше используют в течение года как приправу и к мясным, и к рыбным блюдам. Вот такой весенний красивый цветочек есть в наших лесах. И красивый, и необычный, полезный во всех отношениях. О том, как заготовить сок. Нарываете необходимое количество сырья, цветы с ножкой, со стеблем, прокручиваете через мясорубку, отжимаете сок через марлю, а дальше употребляете по назначению. Если нужно законсервировать, тогда делается спиртовая настойка. А применение сока, который проявляет фитонцидную активность, имеющий биологически активные вещества, убивает и подавляет рост и развитие бактерий, микроскопических грибов и простейших.